заболевание – это хобл. И утром, когда вот я просыпаюсь, у меня сразу день начинается с кашля. И вот эта вязкая мокрота, ее очень трудно откашлять. Каждое утро вот такой мучительный кашель, вот прям до рвоты. И вот уже через неделю занятий по методу Бутейка, теперь я как только просыпаюсь, я сразу начинаю дышать по методу Бутейка. И вот уже, наверное, вот уже как неделю, больше недели у меня этого кашля нету. Прошел этот кашель. Для меня это прям спасение и такое облегчение. Вот. Если раньше такой кашель был, ну, до рвоты, прям вообще не знаю, да, и теперь с помощью метода Бутейка у меня все получилось. Я очень-очень довольна.